Так, дорогие друзья, хочу сказать, топ новые темы для вашего хайпера. Так, заходим в приложение темы. Так, же поставьте лайк и подписаться на мой YouTube канал. Подписывайтесь. Давайте первую тему, так дорогие друзья. Первую тему, так дорогие друзья, буду показывать, так, дорогие друзья. Первая тема будет у нас этому в этом обзоре. так тема тема Zero Dawn, так применяем тему 12,7 мегабайт Так Zero Dawn первая тема, так дорогие, применяется тема, так дорогие, вы можете поставить лайк, так Если понравится тема, можете выскачивать и применять тему, для ваших Xiaomi покоренный, так дорогие друзья Так первая тема, называется так дорогие, Zero Dawn не, не вот эта тема, а вот эта вот тема, За, занимает тема, дорогие, хочу сказать 12 мегабайт, Zero Dawn, так и ходим на рабочий стол. Так, видим, на рабочем столе такие, иконки, такие, такие типа, иконки, приложения неплохие, то ли, измененные на рабочем столе. Видим, какая камера, аппарат измененные, дорогие, музыкальный плеер измененные, дорогие, на, рабочем столе. То есть и был Play маркет измененный, все изменено, так И галерея, и все изменено. Напоминаю, это я старую. Но ну, это не так, дорогие, тут что-то другое. И о дорогие друзья, видим, э, что ли, такие измененные черные цветы, такие с водкой, синим, то ли. И огромные виде часов на рабочем столе. Э, часов и календаря дня. И что по кастомизации наших настроек. Так, заходим в настройки. Видим, стиль настроек стал измененный. Перерисованный стиль настроек мне нравится. Лайк, кстати. Так, стиль настроек стал измененный. Так, все изменено. И так, стиль настроек мне Лайк, так, все изменено. Так, что по кастомизации, шторки удаления. Лайк like поставьте. входим у настройки, так, дорогие. Не настройки, а столько домляния. Так, только домляния стало стандартной, Тот бар стандартный, так, дорогие друзья. Идет следующая тема, так, дорогие друзья. Следующая тема называется тема следующая, дорогие друзья. Лайк, который любите. Следующая тема называется в этом обзоре, в выпуске будет называться тема... Вторая тема. Э, вот эта тема. Называется Вайнт... Кло... Э, как называется, так, тоже. Клоудс. Клоудс. Вайнт Так, применяем. 16 демиабайт, это тоже неплохо, дорогие, так мало. Так дальше, поставите лайки. 16 демиабайт занимает тема, ну лайк поставьте. Ходим на рабочий чисток дорогие Так дальше. Лайк поставьте, дорогие, лайк поставьте на мой YouTube канал. Видим, какие иконки черного цвета на работе, стали дарки то есть какие -то большие на иконки стали измененные обои. виде какого-то хмар серый на работе стали тоже измененно, круто мне понравился, тоже измененный И видит часов мелкой тоже черного цвета измененный то на работе стали, ну и видит часов, тоже дня, так, тоже белого цвета, ну тоже темное, тоже, ну давайте, чтоб кастомизации наших настроек заходим в настройки видим костирка настроек стал тогда же стиль настроек стал э, э, да, и э, изменен тоже перерисованно сильно на настроек тоже измененно дорогие что-то тоже дорогие друзья. и лайк поставьте тоже напоминает а то я это другое так настройки изменены Чтобы кастомизации тогда дальше наши столько уведомлений поставьте лайк Видим, что стиль, ну, так, шторка у меня не стала, у нас измененные. так, нет, стандартные шторка у меня, стандартные значки, все стандартно. Видим, но ну, что, только статус э, бар измененный. Видно, напоминает, а я напоминает, то статус бар изменен, вот а по-моему. Так, дорогие давайте мы, у нас будет тема в обзоре, э, третья тема, третья тема, то неплохая тема, третья, дорогие. Так дальше, третья тема, то ну иконки напоминают, а я на работе, что хочу сказать, то И третья тема. Лайк поставьте. Так, тема-то... Третья тема. Тема. Так дальше давайте. И давайте, дорогие друзья. Так, третья тема называется. Так. Третья тема. Две темы. Третья. Так, дальше. Так, э, так вот, дорогие друзья. Так вот, так вот. 15 и 6. Так поставьте лайк и подписаться. Так вот так вот поставить лайк, подписаться. Так, тема у нас применилась. Так, третья тема у нас применилась, дорогие друзья. Так, так, вот так вот. Так, вот, 15, чем я а, выходит на рабочий стол. Так, дорогие друзья, видим, что на работе столе иконки. Такие пересованные, развязанные на работе столе тоже. тоже. Ну, дорогие друзья, сильно... И, так дальше. Иконки на рабочей столе приложение измененный измененные тоже. убой такие вот коричневые. Желтый, Э, так дальше, такие вот э, розовый, по-моему, какой-то желтый, также так же, все изменено, так дальше, ну и бой тоже изменен, просто он в виде часов и календаря дня не изменен. Так, что по кастомизации наших только э, настроек, настроек, что по кастомизации наших настроек, дорогие друзья, заходим в настройки, так, стиль настроек стал, и, м, так, дорогие друзья, изменен, стандартный, стиль настроек стандартный, ничего не изменилось, так, что по кастомизации только удобнений. Так, так, э, шторка удобнений, дорогие друзья, у нас, и стало измененные. Так, лайк. что эм, видим Wi-Fi, фонарика, звука, блютуза и режим полета измененный. Все такие стали, не круглые, такие же, как убийцы какие-то. И, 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 видим необычные у нас еще статус бар измененный. На рабочей столе. Так тоже изменены. Все, статус бар измененный. Так. Идет у нас четвертая тема. Ну, четвертую тему стоит тоже. Лепить лайка и подписаться на мой YouTube канал тоже. Четвертая тема идет, дорогие друзья. Четвертая... Тогда еще четвертая тема. Три, две темы. Так. Ч две темы. Так, три темы. Так, четвертая тема. Или сколько, дорогие друзья. Так, две темы. Три, четыре. Так, четвертая тема называется спа, ну, ну и ЮА, или как называется, ну, давайте применим 5 и мегабайт, ну, давайте мы будем читать название, название, так как называйте нам главное, чтобы кастомизации применить на рабочий стол, так, дорогие друзья, так, так дальше, видим, так дальше, ну, выходит на рабочий стол, так, дорогие, и тема у нас занимает, ну, вот этот тем занимает, подождите, тема занимает 5 мегабайт, так, выходим, на работу Видим иконки на работе, напоминает вот OnePlus, дорогие, OnePlus смартфон, или IQ, или Vivo, ну или, по-моему, OnePlus иконки на работе, видим, бывают вот измененные, там, синие из, дорогие на работе, тоже лайк поставить и подписаться на мой тип, и видео часов и для календаря стали уже стандартные так, дорогие друзья. И что по кастомизации, дорогие друзья, наших настроек, так заходим в настройки. Так, дорогие друзья, видим стиль настроек стандартный. Так, кастомизация, настроек стандартный. Так, так что по кастомизации, дорогие друзья, шторки удобнее. Так, шторки удобнее, они стали, дорогие, ой, ста, э, стандартные. Стас бар изменен. Так, дорогие друзья, идет наша тема. Следующее, вы можете подписаться на мой YouTube канал и подписаться и лайк поставить. Так, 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 да лайк поставьте. Идет тема, дорогие, пятая тема. Ну, пятая. Пятая тема тоже неплохая. Две темы. Четыре. Темы. Пятая тема. Тема. Э, пятая тоже не, не применяем. Нанимаю 19 мая, Это есть так сильно. Ну, неплохо тоже. Применяю ряд мон. Но ряд мон, если... Позже хотите, можете применять. Хотите, не применять. Ну, вы сразу лайк ставьте и... Подписаться на мой канал. Так. Выходим на рабочий стол. Так, вы дорогие. Видим на работе такие конки на измененные красного цвета его такие вот какие-то улицы, но ночные обои, дорогие люди, тоже не упоминают народ, у меня тут какие-то другие обои. Ну, кому понравятся какие же обои, поставьте лайк, подписаться. На мой YouTube канал кей okay, месяц. Так дальше месяц, ну лайк. Сразу лайк и подписаться на мой YouTube канал. Так, видим, что и, и конки измененные красного цвета перестал на чорный цвет. Что, чё, красный шарный, видим обои начнет начнут вот, улицы. Видят видит э, так часов стандарт измененный немножко так и ты и, и дня календаря э, так и так и дорогие друзья и день, день календаря дня на рабочей территории не изменен ну дорогие друзья так дальше чтоб кастомизации наших настроек заходим ну, так, видим, ну, настроек, стиль настроек измененный, напоминает iPhone тоже. Кастомизация настроек, стало, дорогие друзья, лайк ставьте. измененный, так тоже лайк перерисовано. Шторп по кастомной даты. Столько домляний. До Столько стало стандартный статус бар. Статус бар из э -э напоминает от iPhone, напоминает, дорогие друзья. Так, идет следующая тема, дорогие друзья. Следующую тему будет шестая тема нашего обзора. Так, шестая тема. Шестая тема. Три-четыре темы. 2, 4, 5, 6, 7 тема. Робот, применяем тему. 9, 8 мегабайт. Робот, тема. Кто любит роботу, мой тоже. Применять. И лайк улепите. Выходим на рабочий стол. Так, дорогие Хочу вам показать, то 6 тема то неплохая. Ну, 6 тема то неплохая. Вы поставите лайк и подписаться на мой YouTube канал. Так, видим, у такие вот, ну, на начало иконки, видите, так, иконки, на рабочей столе, кого измененный, кра... фиолетовый цвет, и иконки тоже не понравилось. убой на рабочей столе робот фиолетовый, какой-то ну, фиолетовый, фиолетовый робот на, на рабочей столе, тоже. и под фон фиолетовый, на рабочей столе измененный. Видит часов изменены на рабочей столе, видим, измененный, дорогие, и... и, дня календаря тоже не измененно день календаря. Что кастомизации наших настроек? Так, настройки, стиль настроек стал стандартный. Кастомизация настроек и, стандартный. Что кастомизации так, у... нашей шторки удобнее Так, шторка у не стала стандартный статус бар измененный. Так, дорогие друзья, идет следующая тема. Но следующая тема тоже неплохая, дорогие. Идет у нас седьмая тема. Так или, дорогие друзья, седьмая тема? Седьмая тема. Четыре темы. Мы поменяли четыре. Две 4, 5, 6, 7 тема Birds. Natural Be Birds. Так, примени. Natural Birds. 64 мегабайты. Natural Birds. Кому понравится тема, поставите лайк и подписаться на мой YouTube канал. То Natural Birds. Так, тема применилась. Ну, применяем тему, то 64 мегабайты. Такая неплохая тема. Хоть на рабочий стол. Ну и так дальше, дорогие друзья. 6.4 мм. Ну что вы хотите? Какая тема понравится? И лайк. Так, выходим на рабочий стол. Видим, дорогие друзья, на рабочей столе такие иконки. Э, черные и желтые на рабочей столе. Обои такие измененные иконки. измененный э, измененные на рабочий столе. Видим, обои такие вот. виде какой-то птицы, дорогие белые. Такой на рабочей столе какой-то на на какой -то, на природе тоже, дорогие и на фоне дорогие друзья дерево и э, фона дорогие друзья желтый видим виде часов дорогие на работе дорогие из изменены ну из немножко изменены и дата дня календаря и видео часов тогда кастомизации наших настроек так Стиль настроек стандартный. Так, ну, стиль настроек, кастомизации настроек стандартный дорогие друзья наши, уведомляем, что только уведомление стало измененные. Нет, стандартно, что только уведомления, только уведомление стандартное. Что бар измененный. Так, идет на следующая тема. Ну, следующая тема, дорогие друзья, тоже ну, неплохая. Вы поставите лайк и подписаться на мой YouTube канал. Сколько мы тем применили сегодня? Э, так, дальше две темы. Четыре, пять, шесть, семь. Тем, дорогие, сколько поставите Поставьте лайк и подписаться на ну, мой типа на две темы. Так, есть же четыре темы. И сколько тем? Так, дорогие друзья, две. Че? Дорогие друзья. Ну да ладно, так, дорогие друзья. У нас так, так две темы. Четыре, пять, шесть, семь. Восьмая тема, по-моему, идет. Так, дорогие, пять, шесть, семь, Восьмая тема. БЛ, БЛЦН, В15. Семнадцать и шесть мегабайт. Семнадцать и шесть мегабайт. Так, Веб, так, дорогие. Тема у нас применилась. Так, выходим на рабочий стол. Так, дорогие друзья. Ну и тема у нас будет 5, 6, 7. Тем, или или какая-то тема, дорогие друзья. Восьмая тема, дорогие. Видим на рабочем столе... Э, какие то иконки. На рабочем столе изменены, дорогие. но ну, неплохо. Так, лайк. Like. Иконки на рабочем столе измененные, черно чё, цвета или серый. напоминает хотинг смартфоны такие. На синхфоны. Обои виделись с них тип птичек и дорогие друзья леса какой-то тоже и виде часов и календарь еще и кликабельные вещи это но ну, дорогие друзья хочу вам сказать нет не не но э, вам понравится такие же дорогие такая тема тоже ну и, силикон измененно видит так и видит изменен только измененный то и природа лесные то и часов и календаря так что кастомизации наших настроек видим настройки настройки, виде настройки, стиль настройки, стандартный, стиль настройки, стандартный. Так, чтобы кастомизации нашей столько домляний. Столько домляний стало стандартным, то сбор измененный. Так, э, идет следующая тема, девятая тема, или какая-то тема. Девятая тема. Девятая тема тоже понравится. Так, девятая тема, хотите, две темы. 4 пять, шесть, семь, восемь. 9 тема. Но девятую тему TV Mod, э, Mod, 12, 2 мегабайта, TV мод кому понравится, как по-моему, тема, 9 тема, 12, 11 2 мегабайта, но тема 11 2 мегабайта, тема, э, так, 9 тема, то видим на работе такие иконки, снова, снова, видим, э, видим, дорогие друзья, что на рабочем столе такие иконки, камеры изменены, такие хрома, тоже, мы ну, на это есть старим, ну и так дальше, и галерея изменена, так иконки так изменены на рабочем столе, видит, видит, фотоаппараты видят, видят в, в, в аппараты, в виде, и, и, и так камера, видим на Но... Так, иконки, все ли иконки изменены на работе, стоит так тоже, и приложение тоже изменено, прорисовано, так, в на работе какие-то убои, в виде каких-то шариков, дорогие друзья, каких-то кругах, дорогие друзья, синего цвета или голубого, в виде часов, огромные, дорогие друзья, и в так даже, и дня календаря тоже. Что по кастомизации? Наши шторки удобнее. Штор... ну, не, столько шторки удобнее, а настроек. Так, настройки, так, заходим в настройки. Стиль настроек стал изменен, дорогие друзья. Мне понравилось. Лайк like, лепите Кастомизация настроек изменен. Так, Тори, лайк like поставьте. Стиль настроек измененный. Так, Тори, серый, вот эти значки видим, ну, тоже Так, что по кастомизации, то есть шторки так видим, что шторки удобнений стандартный Статус бар стандартный. Так, идет тема, десятая тема. Десятая тема, лайк like, улепите. Ну, Десятая тема, тоже неплохая, десятая, две темы, четыре темы, пять, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, кат, ловы, кат ловы, кат ловы, применяем тему, три и восемь мегабайт занимает тема, кат ловы, э кому понравится данная тема, лайк поставьте, кат ловы, лайк поставьте на эту тему, так, тема, 3,8 МБ Уходим на рабочий стол, видим на рабочий стол такие иконки желтого цвета, тоже неплохие, измененные обои в виде какой-то кошачьей э -э рука или что-то, или лапы, видим, и там видим сердечко, тоже на рабочий стол. Ну, дня влюбленных тоже подойдет, такая же тема, порадовать девушку тоже, которые... и на фоне желтом. Видео часов и календарь нестандартный. Ну, немножко измененный Так, видим, что кастомизации наших настроек. Так, видим, заходим в настройки видим, что цель настроек стал и стандартный. Так, кастомизация. Настройка стандартный. Так, штаб кастомизации шторки удобнений. Только удомления стандартные. Так, видим, шторка удомления стандартные. И статус бар э, э, измененный. Так, идет тема 11 тема. Лайк лепите. 11 тема. Ну, сколько мы тем применили? 4 темы. 4 темы. 5, 6, 7, 8. 9 и 10, так 10 тем, или сколько, дорогие друзья, ну лайк. 11 тема, ну 11 тема. Uh, no, like. Еврофан, ну, лайк. и 8 мегабайт. Так, ставьте лайки, подписаться на мотик, у нас тема, мойте лайки like сразу лайк like подписаться. И тема неплохая, но лайк like поставите и по подписаться на мотик, на 11 тема. 12 12,8 мегабайт. Так, выходит на рабочий стол. Видим, на работе иконки такие круги напоминает One UI 8, дорогие друзья. Ну, и такой вот Samsung, ну, так есть. изменен вот One UI. Обои виде какой-то розы цветка красный. видит э, часовой календарь, нет, немножко измененный тоже. Ну, такие стандартные. Чтоб кастомизации, э, настроек Так, настройки у нас, стили, так, настройки заходят, настройки, настройки у нас и, и, и измененные. Так, стиль. Э, стиль. настроек, дорогие друзья, измененный, то есть изменен. Столько удобнений, кастомизации наши, столько удобнений, столько удобнений стало изменено. Это Wi-Fi, фонарика, звука, блютуза, режим э, так полета и регулярная карьера, И виджет, э, так, ну что изменено. И все, и статус бар измененный. Так дальше, и э, статус бар измененный, так дорогие друзья. И так, идем дальше. Тема нас тоже понравилась, тоже неплохо идет когда идет тема нас так 10 тема 11 -е, 12 -е тема 12 тема он ван и вид так дальше ван вей ю и юви 19 4 милой лайк ван ван юви так тема применилась так тема 12 тема дорогие друзья 12 тема какая 12 тема то мне понравится. двенадцатая тема. Видим на, такие иконки неплохие, измененные от Samsung на работе столе. Видим оба го горы какие-то на работе. Те, тили, конки, пересонные, кру, видят, какие то есть цели конки перерисованы и изменен оба видим каких-то гор. Э, горы тоже такие изменены на работе столе. Видим э, э часов на работе столе. Дорогие тоже изменены. Видим э, об, на работе столе такие же и э, виде часов и календарь изменены. Ну так даже. Так дальше, ходим, доходим в настройки. Так, видим, стиль настроек стал и, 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 стандартный. Кастомизация настроек стандартный. Чтобы кастомизация и столько домлять. Только меня не стандартной. стандартный. Так, статус бар стандартный. Так, дорогие. Так, идет, тема, дорогие друзья. Сколько мы тем сегодня применили в этом ролике. Тем применили 4 темы. Пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая, одиннадцатая. Тема двенадцатая, тринадцатая. 12 темой 13 -я. 12 -я тема идет сколько дорогие друзья так где 12 13 13 в окупс микс окупс микс 18 и 2 мегабайта Оксмикс применяем тему 18 2 18 2 мегабайта но ну, выходе на работу Оксмикс. ну примели тема применяется кастомизация кастомизируется на работе выходим так дорогие 18 вами Ходим на рабочий стол. Так, дорогие друзья. Так, 13 тема. Видим на рабочей такие иконки. Измененные, такие неплохие. Э -э -э такие измененные, дорогие друзья, неплохие, такие измененные работали. Обои такие заблю заблюренные разметы на работе измененные. И виджет часов и календаря дня измененные работали. Что по настроек? Так, находим настройки, видим стиль настройки изменен, перерисованный. Кастомизации настроек измененный. чтоб кастомизации, шторка до меня, шторка до мне, дорогие друзья, стало измененный статус бар. Измененный. Так, ну и так дальше. Идем. Следующая тема. Следующая тема. Э, 14 тема. Ну, 14 тема тоже. Ген, генес, или как, дорогие друзья, генесис, генесис, 17,7 мегабайт, ну, применяем, доходим так, ну тема что ничего адаптируется, так, адаптируется, применяется. Выходим, так, на рабочий стол. Ну и тема у нас занимает, так, 14 тема. 17 мегабайт, выходим на рабочий стол, видим на рабочий стол такие эти иконки, от э, MIUI измененные и обои, такие горы, ночные, видео часов, и огромные такие измененные рабочие столи, и календарь дня измененный на рабочий столе, виджет так и иконки тоже, пересовно мне понравился на работе, чем стали, то есть все, изменено, так, кастомизация настроек, ну, и еще приложение иконок изменены, то кастомизации кастомизация наших настроек, так, заходим в настройки, те настройки измененные, кастомизация, настроек изменены, пересовано, чтобы кастомизации, только одобрять, меня только стало стандартно, тут бар стандартный, идет следующая тема, следующая тема, 15 тема, 15 тема стоит лепить, и тема, фара так дальше тема 23,3 и 3 мегабайта парка фар, -кар -э -фар -кар -стерс. Э так 22 и 3 мегабайта. на выхода рабочего 22 и 3 мегабайта так видим э на работе что и иконки такие черные, цвет измененные дорогие друзья тоже неплохие измененные увидим какой-то неубежный мы переключаемся по моему живые э виджет часов, календаря дня нету. иконки перерисованы на любой территории. Зеленый фон на на любой столе измененный. Ну и все И убой тоже изменен. Иконки черный цвет изменены. Напоминает Hyper S. Тоже, дорогие друзья. Так, наши только настроек. Так заходим в на настройки. Видим. Кастомизации. Настроек стало и стандартный. Так, стандартные настройки кастомизации. И настройки стандартные, Кастомизация только стандартный. Так, чтоб кастомизации шторки, шторки до меня, меня, не стало стандартный статус бар. Так, статус бар измененный. Так, дорогие, вот, так, вот так и такая рубрика. Если понравится, же темы, ставьте лайк, дорогие друзья, и заходите в темы, скачивайте темы. И можете скачивать темы. И можете поставить лайк. Тема, если же тема сегодня была, такая топ, топ рубрика. Поставите лайки. Дорогие друзья, всем до скорых встреч. Увидимся в новых видеороликах. Поставьте лайки. Всем, дорогие друзья. Всем, чао. До скорых встреч. Можете заходить, скачивать такие же темы. Топ-новые рубрика. И все. Пока. Увидимся в новых видеороликах. Поставьте лайки. Всем же. Чао.